Наличие углового камина в гостиной дома – отличное стилистическое решение, которое украшает интерьер, а кроме того, еще и обогревает в холода. Угловые модели по многим причинам могут быть предпочтительнее обычных хотя бы потому, что они более функциональны и эргономичны. Аккуратно занимают небольшой угол, не отнимая свободное пространство у комнаты, даже могут использоваться как печи. Какие еще преимущества и особенности имеет угловой камин, рассмотрим в статье. Преимущества: такие варианты более функциональны, нежели стандартные модели. Ведь угловой камин идеально занимает собой пустующий участок комнаты, выполняя при этом все стилистические и практические функции обычного камина. Он подходит и для загородных домов, и для использования в квартире. Угловой камин в интерьере может быть очень стильным элементом, придавая ему современную нотку, акцентируя внимание на тех деталях, которые владельцы частного дома хотят подчеркнуть. Комната с камином, даже если это просто его имитация, всегда смотрится более уютно и привлекательно. Оформление угловой моделью поможет скрыть недочеты конструкций в домах и некачественную отделку зданий. Неровности, выступающие коммуникации в зале или гостиной тоже могут быть скрытой декоративной дымоходной трубой. Белый камин может быть стильным элементом интерьера, а стеклянный придать помещению невесомости и гармонично вписаться в стиль хай-тек. Многообразие различных современных отделочных материалов позволяет выбрать проект камина или печи, который наилучшим образом украсит интерьер дома, сделав декор даже небольшой комнаты более стильным, приятным и комфортным. Угловой камин хороший тем, что за завораживающим горением можно будет наблюдать из любой части комнаты. Этим подобная конструкция очень удобна, поскольку не придется размещать диван точно перед камином, дизайн позволяет устроить место для отдыха где угодно в комнате. Очевидный плюс – экономия пространства, так как угловой пристенный камин занимает пустующий, малофункциональный угол, оставляя свободными куда более выгодные и легкодоступные участки комнаты. Благодаря этому экономящему пространство и эргономичному устройству угловые модели можно вписать даже в небольшую комнату. А их изящная стильная облицовка прекрасно впишется в интерьер любой дачи. Современный угловой камин, как и обычный, способен создать в комнате особый, теплый и дружественный микроклимат, оздоровить воздух, наполнить его сухим и приятным теплом. Угловые модели обогревают разом 3 комнаты, те, к которым непосредственно примыкают. Гостиная, столовая и кухня могут быть обогреты полностью. Виды угловых каминов. Все угловые модели можно разделить на 2 больших вида – симметричные и асимметричные. Подробнее о каждом из них. Симметричный – этот угловой камин потребует от гостиной или кухни соблюдения определенной стилистики, ему требуется особым образом расположенная мебель, достойное обрамление. В этом случае камин белый, нейтральной расцветки или кирпичный будет играть центральную роль, а вся остальная обстановка вокруг его оттенять. Симметричные модели отличаются прекрасными греющими способностями, рядом с таким камином особенно приятно будет очутиться промозглым осенним вечером. Дровяные модели для дачи и дома чаще всего именно симметричные. Угловой камин из кирпича или дерева считается традиционным вариантом, отличный выбор для классических интерьеров. Его облицовка обычно тоже выдержана в традиционном духе. Современный камин этого типа чаще всего имеет полукруглую или плоскую форму. Несимметричный чаще всего используется как способ зонировать пространство комнаты. С помощью такой модели можно оригинальным образом отделить одну зону от другой, к примеру, если гостиная должна включать в себя отдельное рабочее место и зону отдыха. Камин между этими 2 зонами как раз и послужит границей, и такой дизайн будет ненавязчивым и уместным. Угловой фальш-камин обычно именно несимметричный. Для несимметричной модели нужно достаточно свободного места, поэтому для нее подходит только помещение большой площади. Конструкция такого камина для дачи или квартиры может быть абсолютно любая, некоторые проекты могут вообще не напоминать традиционный вариант, но тем не менее, выполнять все его функции исправно. Такое многообразие дает большой простор для фантазии и позволяет оснастить камином любую комнату дома. Несимметричный проект углового камина внесет свежий штрих в оформление гостиной, сделает ее более стильной, современной, респектабельной и оригинальной. А большие дровяные модели смогут по-настоящему обогреть помещение. Печь-камин. Угловой декоративный камин может использоваться и как устройство для приготовления пищи.
Сейчас такие модели, электрические и дровяные, приобретают большую популярность, поскольку совмещают в себе сразу несколько функций. Обогревают помещение, их декор делает интерьер красивым и стильным, и еще позволяют приготовить еду. Особенности: такой тип имеет встроенную варочную панель, оснащенную стеклом, и даже духовку, которые позволяют использовать его как полноценное место для приготовления пищи в условиях дачи или в загородном доме. Такой пристенный камин-печь устанавливается обычно в кухнях, совмещенных со столовой или гостиной. Для подобной конструкции необходимы хороший, надежный дымоход и прочная облицовка, поэтому в квартиру этот вариант не впишется, как и дровяные модели. Такой камин и его особый дизайн сделает помещение кухни-столовой по-настоящему уютным, здесь с удовольствием будет собираться вся семья, готовить еду, общаться и развлекаться. Советую несколько полезных рекомендаций, которые помогут наилучшим образом вписать угловой камин в интерьер комнаты. Выбирая угловую модель, в первую очередь обратите внимание на ее размеры. Понятно, что в просторной гостиной хорошо будут смотреться приличных размеров проекты, а для небольшого помещения лучше подойдет какой-нибудь компактной типографии. Имитация же камина прекрасно впишется в помещение любого размера. Форма конструкции также имеет значение. В доме с современным интерьером, со строгой, подчеркнуто функциональной мебелью и выраженной тенденцией к геометричности и лаконичности, лучше установить такой же строгий и четкий небольшой камин нейтральной расцветки. При этом он может быть и стеклянный. А вот если комната оформлена в декоративном стиле, например, в стиле Прованс или кантри, то и вариант в нее нужен подходящий по стилю. Он может быть даже искусственный, возможно, белый или кирпичный. Оформление внешнего вида камина для загородных домов тоже очень важно. Подумайте, насколько гармонично выбранный вариант, закрытый, открытый или имитация, впишется в уже сложившийся интерьер гостиной. Если вы хотите оснастить угловой моделью гостиную в квартире, а не в помещении частного дома, то в этом случае подойдут только электрические варианты конструкции, оснащенные специальным защитным стеклом. Хоть этот вариант и съедает прилично электроэнергии, зато холодным зимними вечерами возле него можно отлично согреться, как возле настоящего пламени. Подойдет в этом случае и угловой фальш-камин, однако греть он не будет. Угловой тип камина, большой или маленький, может быть расположен и на внешней стене дома, и на внутренней. Но если вы склоняетесь к размещению на внутренней стене, то заранее продумайте, куда будет выходить дымоход. Конструкция некоторых домов не позволяет оборудовать дымоход где угодно. При установке камина по внешней стене потребуется разрешение от соответствующих инстанций для того, чтобы вывести дымоход на улицу. Устанавливая угловой камин, и классический, и нестандартный, обязательно предусмотрите все правила пожарной безопасности. Облицовка, защищающая стены от искр, нужна будет обязательно.